И всем привет, ребята. Ну, я вам сегодня кое-что покажу. Ну, неинтересное. Это на улице. Фу, воняет как. Ну, у нас за домом кое-что есть. Угадайте, что? Ну, блин. Я вам сейчас покажу кое-что. Но там костер. В этом кусте. То, что я показываю. Но надеюсь, вам там видно, что там горит. Всем привет. Ну, всем пока, ребята.